Легенда о петушках. Через глушь обоз бредет, путь купцов в Москву ведет. Труден путь в глухих лесах, везде затаился страх. Ведь в лесах лихой народ, собирается весь сброд. Не хотят они трудиться, купец их всегда боится. Где же прячется сей сброд, где же их волчий хоровод? До Москвы верст 100 идти, нет другого здесь пути. Петушиный громкий крик ужасом в душе возник. Глушь и топь, везде болото, у купцов одна забота — до Москвы скорей добраться и с товарами остаться. А в глуши крик петуха всех доводит до греха. Не страшны царя указы, им не надобны приказы. Их товар парча манит, алчность в душах говорит. Повалилась вдруг сосна, ох, огромная она! Не проехать, крик и слезы, слышны страшные угрозы. Был богатым, нищим стал, потерял весь капитал. Помнит Русь лихие встречи, кровь и крик, срамные речи. Долгие годы так велось, и в предание донеслось. А теперь здесь град стоит, он трудом стал знаменит. Но зовется петушки за разбойничьи грешки. Так легендой осталось, только время поменялось. Мы же ездим отдохнуть, свежим воздухом вздохнуть, да послушать здесь рассказы про разбойничьи проказы, о разбоях в всех краях, вызывавшим в людях страх. Но в почете здесь петух, говорят о том все вслух, здесь купцов уж не видать, подросла другая рать. Но истории гордятся, прошлого нельзя бояться. Александр Шехтер.